Сейчас 5 утра, я на рыбалке. Вот только что выключил. Поклевка клюет. Видите? Водит. Водит. Угу. Мелочь. Ну хотя бы что-то. Берет. Давай, сладенький, веди. Повел. Вот рыбалка в прямом эфире, ребята. Вот такой вот карасик. Вот так вот. Ладно. Все, я понес ведро. Ну, это уже маленький. Вот такой вот маленький попался еще. Третий уже. Вот только закинул. Уже клюет. Пока что поймал 3 карася. Так, вроде повел. Маленький. Красненький карасик такой. Как раньше на Кобяков было, так сейчас здесь. Вот в этом озере. Так что вот 4-й. Вот такие здесь места красивые. Красота. Смотрите. Вот оно озеро. Но от моего дома очень далеко. Где-то километров 40, по-моему. Зато красота. Вот здесь вот я сижу и рыбу ловлю. Так вот здесь красиво. Это кормушка какая-то там. Пятый. Тоже побольше чуть-чуть. 5-й есть. Вот такой уже результат. Вот такой вот результат. Немножко есть карасиков. На жарежку пойдет. Вот это красотень.
Просто посмотрите на это. Сейчас уже солнышко не так печет. Шикарно просто. Красотень. Смотрите, какие здесь сосны. 2 сосны. Просто шикарно. А вот оно солнышко. Смотрите, видите, там вообще печет. Глаза печет очень сильно. Сейчас я вот так хочу пройтись чуть-чуть. А так, вы видите, красотень. Особенно вот так вот, если посмотреть, вот. Там камыш, да? Видите? Пока что ничего не клюет. Именно у меня. Вот он поплавок. Вот он. Почему так тихо? Потому что это, чтоб не шуметь. Ждем клёва. В прямом эфире. Что-то дергает. Угу. Возможно, будет сейчас.